Да, Драй, очень да. рада вас всех видеть. Я хочу, чтобы вы мне сейчас назвали деду Розыгранки, которого все сразили и обижали из-за его внешности. Как, как и утенок. Как и утенок. да, ну еще и сразились. Правильно, да. Значит, плевали, смеялись над ним. Помните вы это, да, как к нему относились? Да, да. Как вы думаете, обидно ему было? Да. А вы так не поступаете? Нет. Вы не смеетесь над детками, которые хуже одеты, у которых необычная внешность, очень пухленькие или очень худенькие, которые носят оч очки или пластинку на зубах? Им же и неприятно. Нужно смотреть не на внешность человека, а на его прическу, не на его прическу и украшения, а на то, какое у человека сердце. Вот об этом мы хотим показать вам наш спектакль который называется чертополом. Мы хотим, чтобы вы внимательно посмотрели и подумали. Не поступайте, вы герои нашего спектакля. Внимание!